Она же, она же, вообще неизвестно жила, мы пришли уже этого вот спустили, спустили, Или Вон она на ноге, мы все нормально. Все это пятый, над вами она же, а вот да, да. она же, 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 она она же, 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 она да, в 10-10, я помню, в 10-10 звонок был. Затысло, да. Брата там в спальне, сейчас его сейчас достают, но уже все нормально. Просто сейчас вот, и вот просто говорю, я соседку с пятого этажа уже достали, уже тоже все хорошо. Сначала началась вот эта вот атака, взрывы там, стрельба, все. Я с сыном разговаривала по телефону на балконе вдруг увидела такой врох от пламя и дым черный. Сыну говорю, куда-то в соседний дом попали. Это страшно, это просто страшно было. Митя, тебя там достают, да? Нет. Он включил, было шум и все отключил. Ну, связи. Ну, понятно, его что там сейчас раскапывают. Вы сейчас на руки ноги?

А ви були вдома, коли прилетіло? Чи ні, в укритті? Ні, вдома нікого не було. Ну, он підгорів. Завили, там зараз дихати невозможно. Я, я так розумію, зараз неможливо залишатися в цьому будинку взагалі. Опасно. Якщо вот это был еще один хлопок, опасно тут знаходитися зараз. Подвал, либо метро. Більше варіантів немає. Держит, держит. Спасибо вам. Дети, больница, мирный район. Братская страна, скажите, моя мама родом с Борисом. Родственники в Курске. Как этот урод, господи, урод мог додуматься такое вообще в мире это моя квартира да там как я квартира 40 я еще не знаю что там с сестрой вытащили или не вытащили всю жизнь проработал доработался вот что я получил русский мир тебя сюда звали